Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам рассказать о такой интересной вещи, как копия мультитула лазермановского Juice в полной его комплектации, то есть самый такой навороченный. Ну, назову его так нежно, китайская копия, хотя по прямому сказать, это китайская подделка. Купил я его абсолютно случайно. Находился где-то в торговом центре случайно у продавца, который торгует не откровенными там подделками, а достаточно таким качественным китайским ширпотребом. Увидел вот этот мультитул, купил его. Долго я им уже пользуюсь, он у меня уже больше 3 лет. Честно вам сказать, есть у меня лазермановский мультитул. Видео об этом вы можете посмотреть в других моих роликах. Есть у меня другие китайские мультитулы, но чем меня зацепил вот этот мультитул? Сделан он качественно, грешить не буду. Сделан он абсолютно по образу и подобию лазермановского соответствующего инструмента. Имеет достаточно качественные плоскогубцы. С надписями тут все как положено, но это, конечно, не влияет на его функционал. Но где-то что-то зацепить и так далее, и так далее. Очень я доволен. Не раз я вот этими вот кусачками, не самими вот плоскогубцем, а именно вот этим местом, значит, которое относится к кусачкам, перекусывал там небольшие гвоздики, там мягкую проволоку, там алюминиевую, медную. Меня вполне устраивает. Шикарно режет, все такое. Какие инструменты он имеет? Здесь имеется маленькая отверточка, отверточка поменьше еще и отверточка побольше. То есть 3 плоских отвертки разной величины. В этой стороне ручки имеется крестовая отвертка, имеется колечко для темлячка или карабинчика, на который можно подвешивать инструмент. И, дорогие друзья, как ни печально, все. Прошу обратить внимание на этот момент, о котором я еще буду говорить. Всего лишь 5 инструментов внутри. Снаружи этот инструмент имеет штопор, но чтобы открыть штопор, надо открыть открывалку. Открывалка здесь универсальная, она сразу и для банок консервных, чтобы вскрывать их, и для открытия бутылок. Не открыв ее, невозможно открыть штопор. И когда штопор в открытом состоянии, невозможно закрыть открывалку. То есть приходится вот так вот и работать в таком положении. С этой стороны имеется напильник, мелкий, грубоватый. Здесь так называемый напильник по металлу. Ну, металл, конечно, он так подпиливает мягкий. Я обожаю вот этой пилой пилить всякую пластмассу. Пилит на раз-два. Вот. При хорошем навыке
Обычно я люблю здесь подпиливать, значит, им хлыстики у зимних удочек. Вполне себе справляется. Люблю, значит, подпиливать иногда, если ноготь там где-то зацепишь там или там еще чего-то. Очень полезная штуковина. Вот я сделал для себя вывод, что при покупке любого другого мультитула всегда буду думать, что мне не столько нужна пила по дереву, сколько нужен вот этот вот многосторонний напильничек. Также здесь имеется вот такой вот стерейтор. Многие, знаете, теряются, спрашивают, ну слушайте, ну зачем там стерейтор или там еще чего-то. Ребята, шикарная вещь. Шикарная вещь. Пластик режет, ну просто изумительно. Например, бумажку. Вот вы посмотрите. Ну прям испытываешь удовольствие. Хорошая вещь. В хозяйстве, ну, всегда вот пригодится. С другой стороны, имеется традиционный ножичек. Ножичек, врать не буду, конечно, мягковат. Приходится постоянно подтачивать. Но худо-бедно где-то какую-то там мелочевку можно там подрезать им, например, снять изоляцию там с провода, еще чего-то, вполне так срабатывает. Имеется также такое вот шило, честно скажу, плохо работает, требует заточки, но это так, вспомогательный инструмент. Открыв шило, можно достать пилу по дереву. Она, конечно, маломощная, не такая, как у лазермановского инструмента, там Сурч или TTI, там или Blast. Но, вы знаете, с мелкими детальками там какими-то вполне справляется. Такое достаточно злое лезвие, тонковатое. Таких для всяких там каких-то мелочей пойдет. Вот. Что радует больше всего в этом инструменте, это, конечно, вот эти огромные ножницы. Ножницы капитально так режут, прекрасно режут. Иной раз хочется сказать, ай да китайцы, ай да молодцы. И вот для себя я сделал такой вывод, что не всегда китайцы делают плохие вещи. Вот в домашних условиях, когда там никуда не хочешь или лазить там в ящик для инструментов, вот этот мультитул вполне меня устраивает. Никаких особых зазоров, никаких там, знаете, вот таких вот. Крепко все держится, мощные заклепки, хорошо там заклепаны, хорошо значит, зашлифованы, очень удобная, очень энергомичная такая вот ручка. Ну, конечно, это дизайн-то лазермановский, но, знаете, скопировать тоже еще иногда надо уметь. Делаю для себя вывод. Единственный недостаток вот этого мультитула его неадекватный вес. Его в карман не положишь. Я не буду сейчас говорить, сколько он весит, и лень мне идти там за весами там сейчас его взвешивать. Но уверяю вас, инструмент очень мощный, тяжелый. Даже вот его положить в рыболовный ящик, и то уже, я думаю, что вкупе там с другими там где-то вещами, вес, конечно, чувствуется. Весят не меньше, чем обыкновенные нормальные пассатижи. И хотя в пассатижах нету вот такого набора инструментов, но все-таки, думаю, он тяжеловат, конечно.
тяжеловат он за счет вот этого инженерного решения. Вот вы не думаете, что это все здесь инструменты. Это все пружины посередине стоят этого инструмента. Вот эти вот. Когда вот так сбоку смотришь, кажется, да, что там огромное количество инструментов. Ни черта подобного. Вот эти центральные части, это металлические пружины, которые задействованы для нахождения вот этих вот небольших инструментов, которые здесь внутри. Всего лишь. Ну вот, функционал, конечно, достаточно бедный в инструменте. Весит много. Поэтому я думаю, что инструмент этот должен находиться под рукой, ну, в письменном столе, например. Быстро схватил, где-то что-то поделал, но не более того. Вот такие, друзья, у меня мысли по поводу этого мультитула. Всего вам хорошего. До свидания.